утро всем, кто просыпается вместе с нами в это прекрасное морозное зимнее утро. Катерина Винокурова, Павел Танин всю эту неделю вместе с вами. Продолжаем этот марафон подъема по утрам. Ну и, в принципе, вместе с вами мы эту неделю, не озаглавим, а напомним, что эта неделя у нас вообще, в принципе, суммарно посвящена финансовой грамотности, в том числе об этом сегодня тоже будем говорить. Но помимо этого, Кать, что у нас сегодня, чем мы порадуем нашего зрителя? Сегодня отмечается несколько профессиональных праздников. С одной из профессий мы познакомимся более подробно. Также отправимся в алданское село Хатыстыр, где узнаем, за какими питомцами ухаживают местные школьники. Помимо этого узнаем, каких правил безопасности нужно, точнее, придерживаться в бассейне, при посещении бассейна, чтобы максимально обезопасить себя во время вот этих замечательных процедур в воде. Кроме этого, посмотрим видеоработы, которые вы, дорогие телезрители, прислали в качестве работ на наш конкурс, посвященный новогоднему украшению дворов, частных домов, многоквартирных домов и подъездов. Да, также хотим напомнить, что сегодня последний день нашего конкурса, поэтому следует поторопиться и отправлять свои работы, фото и видео на нашу почту utro@mail.ru. Да, Также не забывайте про наш WhatsApp номер. Да, 8 914 273 4488. Все ваши поздравления, пожелания, просто доброе утро ваше любое. Мы всегда готовы озвучить и передать адресату. Ну а далее знакомимся с актуальной информацией о погоде, узнаем, объявлены ли сегодня актированные дни. Сегодня в центральных районах в 6 часов утра температура воздуха составила 51-53 градуса. В заречной группе 47-52, в южных 42-44, в Вилюйской группе 48-51, в Нижнеленских 48-51 градус мороза, в западных 44-47. В Колымо-Индигирской группе от 23 до 55, а именно в Устинере зафиксирована погода. А в Янских 30-45, на северо-западе 21-28. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила 47 градусов мороза. Атмосферное давление 777,72 миллиметра ртутного столба. Сегодня днем слабый снег, туман, ветер слабый. Температура воздуха днем составит 44-46 градуса мороза. В Верхоянске до 48, в Аймеконе до 55 градусов. Актированные дни сегодня объявлены для школьников города Якутска с 1 по 8 классы. Да, Но в такую, да, холодную погоду хочется только вот пить чай горячий с молоком, ну или какао. Или с медом, с лимоном. Ну, в принципе, факт, что что-то горячее, теплое. Да, Чай. и обязательно с печеньками. Знаешь, я вот сегодня не с пустыми руками. Сегодня, оказывается, день обмена печеньками. Поэтому, Паш, я тебя искренне угощаю. Спасибо. Знаешь, они с предсказаниями. Слушай, ну я придержусь традиции праздника. Раз день угощения печеньем, я тебя тоже твоим же печеньем угощу. А, ты прям руками своими, да? Да, потому что, ну что ж, угощение же. Да, вот, кстати, интересно, сначала нужно откусывать или можно вытащить? Я видел в фильмах, что сначала нужно надломить. Так, лучше это сделать. Вероятно, Здесь. суть печенья с предсказанием конкретно в предсказании. Мгм. Потом мы еще попробуем. Но я думаю, прочитать имеет смысл. Да, давай сначала ты. Вот, значит, хочешь найти новый путь, прямо сейчас сойди со старой дороги. Ты. Ну, я пошел тогда. Ну, как ты думаешь, актуально? Тебе подходит? Ну, я не знаю, день покажет. Мгм. А у меня вот что. Всегда что-то кажется невозможным, пока это не будет сделано. Рискни. Видишь, как здорово. Вопрос, ты печенье впервые в жизни пекла? Я впервые, да, пекла. Кстати, Вот у него... казалось невозможным, наверное, а было сделано. Да, да. Кстати, рецепт... очень вкусно. Спасибо, Паша, я старалась для тебя.
Рецепт очень простой. На просторах интернета можно спокойно найти. Это белки, мука, сахар, либо сахарная пудра, ну и масло, либо растительное, либо сливочное. Готовится примерно за несколько минут, меньше часа у меня ушло. Так что пеките, да, вместе с детьми, с семьей. И Ну, кстати, актуально, учитывая, что через 1,5 месяца можно будет отмечать Восточный Новый год, и как раз это же вот оттуда эта вся история пришла. Почему бы не научиться к февралю не приготовить? да, и очень актуально в сочельник делать такие печенья. Тем самым ты загадываешь все свои пожелания в печеньке и потом вытаскиваешь, какую вытащил, такая и сбудется. Ну и она обязательно сбудется, думаю. Все-таки день хороший. Какими еще днями сегодняшняя дата запомнится? Что можно отметить, узнаем прямо сейчас. На календаре 22 декабря. Сегодня отмечают День энергетика, День российского хоккея, День работника Пенсионного фонда России, День бардовской песни, День обмена печеньем, День наступления ночи. По народному календарю этот праздник посвящен зачатию праведной Анны Пресвятой Богородицы. Также в этот день чтят память святой Анны, матери пророка Самуила. В этот праздник женщины читали молитвы, в которых просили об избавлении от бесплодия. Беременных в этот день освобождали от всей домашней работы. Это было связано с народными суевериями. К примеру, если беременная будет заниматься разведением огня в очаге, то ребенок родится с большим родимым пятном. Большие сугробы и иней на деревьях в этот день сулят урожайный год. События в этот день. Русские войска под командованием Александра Суворова взяли штурмом турецкую крепость Измаил. В России была выпущена первая почтовая марка. В Южной Африке поймана рыба латимерия, самая древняя из ныне существующих на Земле. Состоялся первый пробный полет самолета Ил-86. В этот день указом президента Российской Федерации установлен памятный день Российской гвардии. В этот день родились Жан-Этьен Леотар, швейцарский художник; Даниил Самойлович, русский военный врач, основатель отечественной эпидемиологии; Джакомо Пуччини, итальянский оперный композитор; Эдуард Успенский, советский и российский писатель, сценарист, автор детских книг; Лео Бакерия, российский кардиохирург, ученый и организатор медицинской науки, академик. Именины сегодня отмечают Степан, Вальдемар, Владимир, Василий, Александр, Ефросинья, Анна. Вот один из праздников сегодняшнего дня – это День энергетика. Вообще для нашего края сурового это очень важная дата, это очень важная профессия, потому что тепло, свет – это все, от чего зависит наша жизнь, в принципе, на севере. И с одним из представителей этой профессии мы познакомимся в нашей рубрике. Каждое утро, приходя на станцию, я делаю обход. Первым делом я захожу в помещение электролизной, интересуюсь давлением кислоты в клейсиверах. Мой путь в энергетику начался в 1998 году, когда на производственную практику меня отправили от ПТУ-16 на Якутскую ТЭЦ. Там я начал свои первые шаги в энергетике. В 2005 году я пришел на Якутскую ГРЭС. И с того времени, вот уже больше 15 лет, я работаю здесь. Начинал я с дежурного электромонтера, доработался до начальника смены электрического цеха. Сейчас, полгода назад, меня позвали на должность старшего мастера. Мой рабочий день начинается с прибытия на станцию и обхода своих объектов. В мое обслуживание входят электролизные установки, ресивера, крановое оборудование, вспомогательное электрохозяйство, 220 киловольт, сеть освещения и сварочная сеть. Это все необходимое для того, чтобы делать вовремя плановые ремонты. Летом мы делаем ремонты, соответственно, зимой мы подготавливаем наше оборудование для того, чтобы летом наша ремонтная компания проходила в очень хороших условиях. В осенний и зимний период, в период низких температур, они у нас повышаются количество их, ПВК, площадку ресиверов. площадку ресиверов. Да.
По моему мнению, это не то, что призвание, но если ты пришел сюда и тебя затянуло, тебя уже не отпустит. А если ты, лишний человек, так скажем, ты поймешь это. Это так же, как милиционеры, я думаю, космонавты. Зацепило твое. И неважно, что ты делаешь, сколько там тебе платят, как ты здоровье свое оставляешь, ночью звонки эти, не дай бог что-то случилось. Ты идешь и делаешь свое дело. И ты радуешься тому, что вот светит свет, и люди работают, твои коллеги. Никогда не жалел, когда пришел, был очень рад, мне все нравилось, и карьерный рост доступный, и, знаете, какой-то патриотический такой дух энергетиков. Вот я своим детям говорю: смотрите, видите, свет светит у вас дома, папа работает, значит, все хорошо. И вот эта вот гордость берет, особенно когда зимой, новогодние праздники, все вокруг светит, и ты знаешь, что частичку себя ты в это вложил, что где-то фонарики, это ты, это мы энергетики. Наша задача на сегодня — осмотреть выключатель ячейки номер 307, проверка контактов, проверите схему ручного включения. Тем, кто учится или собирается связать свою жизнь с энергетикой, приходите. У нас нужны нам специалисты, очень хороший карьерный рост, ключевые места занимают сейчас очень технически грамотные люди, опыт колоссальный. И если вы, мало ли, там как-то сложится, придете в другую какую-то отрасль и узнаете, что вы работали в энергетике на объектах энергогенерации, либо там в распределительных сетях, неважно, это большой положительный след в вашей биографии. А своим коллегам хочу передать поздравления с Днем энергетика. Пусть люди знают, что мы трудимся не просто так, мы как Прометеи делимся светом. Ну и всем здоровья, счастья и немножко удачи. Самую малость. Всех прометеев нашей республики мы поздравляем с профессиональным праздником, с Днем энергетика. И сегодня у нас представитель этой сферы также в нашей студии. Рада представить вам Руслана Исхакова, директора ЯГРЭС ПАО «Якутскэнерго». Руслан Ауфатович, доброе утро, с праздником вас. Доброе утро. Сегодня не только день энергетика, да, сегодня и день обмена печеньками. Да, поэтому вас угощаем. Угощайтесь, пожалуйста. Спасибо. Пусть у вас будут... Оно с предсказанием, поэтому перед беседой предлагаю открыть и прочитать, какое предсказание вас ожидает. Давайте откроем и с нетерпением ждем. К сожалению, Павел, я так же, как и вы, не знал об этом празднике, поэтому пришел без печенья. Ничего страшного. Да. Так. Ага. Порадуйся тому, что у тебя есть, и стремись к большему. Мне кажется, это Видите, прекрасное пожелание. Наша беседа продолжится буквально через минутку после рекламы. Мы вернемся. Напоминаю, поговорим об энергетике в нашем регионе. Поговорим подробнее. Оставайтесь с нами. Доброе утро. Утро Якутии в эфире. Сегодня отмечается 22 декабря, День энергетика. И у нас в гостях директор Якутской ГРЭС, Якутскэнерго, Руслан Исхаков. Руслан Ауфатович, еще раз доброе утро, еще раз с праздником. Еще раз с праздником. Доброе утро. Ну, собственно, Якутская ГРЭС – это первая газотурбинная станция, которая была построена на вечной мерзлоте. Сегодня она обеспечивает центральный энергетический район Якутии, и зимний период, скорее всего, не скорее всего, в принципе, всегда для ресурсоснабжающих организаций, генерирующих, это, конечно, самый сложный период работы. Вот какие самые пиковые, наверное, моменты в этот период происходят? Ну, вообще, для нас, наверное, зимой мы также переходим в режим повышенной готовности, но при этом, работая уже летом, мы приступаем к подготовке к осенне-зимнему периоду, выполняем все необходимые ремонты, текущее обслуживание основного и вспомогательного оборудования. Поэтому, скажем так, низкие температуры – это некая проверка, наверное, нашего труда. Не зря, наверное, День энергетика празднуется именно в эти даты. В самый короткий день, Да, кстати, сегодня время. самый короткий день, световой. Поэтому думаю, что для нас самая главная оценка нашего труда – это свет и тепло в домах якутян.
Два. Сегодня ЕГРЭС-1 и ЕГРЭС-2 – это два крупных энергообъекта. Да? Расскажите о вашем коллективе, сколько человек трудится, наверное, много. Да, у нас у Якутской ГРЭС в целом богатая и славная история. В общем-то, она неоднократно вместе с коллективом претерпевала различные реконструкции, связанные с увеличением мощности в связи с увеличением потребления теплово-электрических нагрузок. Ну, как вам всем известно, в ноябре 2017 года была введена в эксплуатацию в первую очередь Якутская ГРЭС-2. Это высокоэффективная станция, которую также эксплуатирует персонал Якутской ГРЭС. На сегодняшний день филиал Якутской ГРЭС – это два крупных объекта, 19 подразделений, в которых трудится 435 сотрудников. Это большие профессионалы, по-настоящему влюбленные в свою профессию, которые работают честно, порой даже самоотверженно. Ну и этот профессионализм помогает выполнять все поставленные перед нами производственные задачи. Но при этом, скажем так, не одним производством единым. Наши сотрудники также участники всех различных конкурсов, в том числе инженерных. В этом году наши сотрудники стали призерами корпоративного конкурса «Рацэнерджи», проводимого на уровне Росгидро, и стали призерами в этом конкурсе. Да, в 2020 году наш работник стал победителем всероссийского конкурса «Инженер года» со своим проектом. В этом же году, в этом же году наши сотрудники стали победителями всероссийского конкурса «Новая идея» в номинации «Энергоснабжение и энергоэффективность». Поэтому, кроме всего этого, наши сотрудники отмечены всеразличными отраслевыми наградами, безусловно. Ну, показатель, да, что коллектив действительно, ну, как минимум профессиональный. Вот. А второй момент, да, такой, что у нас вот вторая ГРЭС-2, она появилась очень недавно. Первая ГРЭС, все-таки она уже достаточно, сам объект, само его наличие, достаточно долгая история. Тем не менее, какие сегодня инновационные, может быть, моменты, передовые технологии используются на этих станциях? Да. Ну вот две эпохи, можно сказать. Да? Станция, которая была спроектирована в 60-х годах и вот построена уже и введена в эксплуатацию в 2017 году. Новая станция – это высокотехнологичная станция с использованием автоматизированной системы управления технологическим процессом. То есть благодаря профессионализму коллег нам удалось освоить современные технологии. Сегодня уже эксплуатируем обе станции. Ну, помимо всего прочего, как я уже сказал, наши коллеги активно участвуют в инновационной деятельности. И на сегодняшний день уже реализован проект, вот как раз с которым наш сотрудник занял первое место в всероссийском конкурсе «Инженер года». Был разработан программный продукт для мониторинга работы всего основного вспомогательного оборудования, то есть для ведения экономичной работы оборудования, ну и с поддержания необходимых заданных нагрузок. Кроме того, наши сотрудники разработали один проект, в котором заняли тоже первое место в новой идее. Это использование вечной мерзлоты для понижения температуры наружного воздуха на всасе компрессора с целью увеличения располагаемой мощности турбины. Этим заинтересовались ученые, то есть уже есть публикация в научном журнале. Думаю, что при должном внимании мы и этот проект тоже реализуем у себя на станции. Это вот тот момент, когда, грубо говоря, негативный момент региона в виде вечной мерзлоты использовать, наоборот, во благо. Да. Город расширяется, развивается, число потребителей растет. Какие перспективы у станции сегодня? Да, как я уже сказал, станция уже более 50 лет, постоянно претерпевает реконструкции. Мы вводим новые мощности, вводим современное оборудование. И на сегодняшний день уже тоже спроектирована вторая очередь Якутской ГРЭС-2, которая будет располагаться вблизи первой станции. То есть главный корпус с основным вспомогательным оборудованием, с установленными в нем двумя турбинами производства РГТ, русские газовые турбины. Будет использована вся действующая инфраструктура, действующие здания сооружений, которые уже эксплуатируются на Якутской ГРЭС-1. Будет использована действующая схема выдачи тепловой и электрической энергии. Поэтому у станции еще большой путь впереди, а у потребителей
спокойствие, за надежное энергоснабжение. Ну, вот вы сегодня очень так хорошо рассказали про свой коллектив, но при этом сегодня есть возможность уникальная, да, поздравить, ну, не только коллектив, вообще коллег, всех, кто сегодня работает, трудится в этой отрасли, очень важной. Предлагаем вам воспользоваться этим моментом. Безусловно, воспользуюсь, куда может, да. Уважаемые коллеги, энергетики, республики, поздравляю вас с нашим профессиональным праздником. Уважаемые ветераны отрасли, также с праздником вас. Желаю вам неугасаемого интереса к нашей профессии. Желаю, чтобы рядом с вами всегда были родные, друзья, чтобы в семьях всегда царили благополучие, взаимопонимание, несмотря на то, что мы не так часто бываем дома. Крепкого здоровья и, по традиции, безаварийной работы. Ну и, пользуясь случаем, хочу поздравить всех жителей республики с наступающим Новым годом и Рождеством. Желаю, чтобы тепла и света хватало в ваших домах, в ваших сердцах и в ваших душах. С праздником! Спасибо, Руслан Ауфатович, и вас также с праздником. Спасибо. Спасибо вам за интересную беседу. Еще раз мы убеждаемся, да, что работают не только профессионалы, но и отличные собеседники, интересные люди. Да. Ну а прямо сейчас наши коллеги из информационной службы телеканала расскажут о последних новостях в республике и за ее пределами. Утренний блок новостей на Якутии-24, в студии Влад Давыдов. В этом году полярные авиалинии впервые превысят 20-тысячный рубеж показателей налета. Несмотря на ограничения, связанные с пандемией, авиакомпания завершает уходящий год успешно, заявил глава республики Айсен Николаев. Ну а как уточнил генеральный директор авиакомпании Семен Винокуров, производственный налет в этом году в 1 и 2 раза будет превышать показатель 2020 года и составит тем самым более 20 тысяч часов. В России завершился дополнительный этап отбора проектов по строительству новых школ в регионах. Чтобы помочь территориям реализовать эти проекты, федеральный центр направит туда более 24 миллиардов рублей. Из этого Якутия получит 4 миллиарда рублей. Распоряжение о распределении средств на ближайшие 2 года подписал председатель правительства Михаил Мишустин. Айсен Николаев и вице-президент, директор дальневосточного филиала компании «Ростелеком» Андрей Карташов на рабочей встрече наметили дальнейшие планы. В частности, по строительству волоконно-оптических линий в арктических районах и цифровизации населенных пунктов. Так, в текущем году в регионе уже проложены рекордные 3000 километров оптоволокна. В результате к быстрому интернету подключили 70 населенных пунктов. Это исторический рекорд. Более 1000 рублей за килограмм мяса от местных производителей. Такова средняя стоимость сейчас на крестьянском рынке Якутска. Посетители жалуются на завышенные цены. Впрочем, ценообразование на рынке ни Минсельхоз, ни Госкомцен контролировать не могут. Цены диктует ситуация в регионе в целом. Арендная плата за место, стоимость электроэнергии, обязательные лабораторные исследования мяса, плюс к этому зарплата продавцов, предприниматели вынужденно поднимают ценники. Однако, несмотря на все это, сейчас наблюдают пик продажи мяса и рыбы. Ну, у нас на рынке работает около 40 торговых точек мяса и около 45 рыбной продукции. Аренда стоит 24 тысячи. Да, сейчас самый сезон, скоро Новый год. Вот, наступление, сейчас свежих рыб очень много стало. Но раньше не было. В парке культуры и отдыха в Якутске планируют построить аквапарк. Об этом на пресс-конференции сообщил мэр Евгений Григорьев. Рассматривается размещение аквапарка на территории городского парка культуры и отдыха со стороны Вилюйского переулка, сказал он. Кроме того, в следующем году начнется разработка концепции реновации парка. Есть предложение назвать обновленный парк в честь столетия республики, отметил глава города. Что ж, а на наш WhatsApp номер прилетели
поздравления, клишированная фраза. сразу тем не несколько, менее. да? Да, сразу несколько. Я спешу зачитать их. Во-первых, любимую племянницу Толстоухову Еву сердечно поздравляем с днем рождения. Расти здоровой, умной, разумной, красивой на радость родителям, бабушкам, дедушкам. С наилучшими пожеланиями родные из села Рассолода Мегино-Кангаласского улуса Антонина, Константин, Яковлева. Это было раз. Далее. Доброе утро. Поздравляем коллектив Анабарского РЭС АО «Сахаэнерго» во главе с Платоновым Эдуардом Петровичем с профессиональным праздником, с Днем энергетика. Пусть ток здоровья и удачи всегда по проводам течет. В работе, жизни, с деньгами. Бесперебойно пусть везет. Казаковы из Якутска. И еще одно поздравление, тоже его зачитаю. Дорогую Саргалавну Кирилловну Степанову с днем рождения и с Днем энергетика. Желаем крепкого здоровья, успехов в непростой трудовой деятельности, семейного благополучия. С наилучшими пожеланиями родные из Якутска, Чурапчи и Сунтара. Да, поистине праздничное утро сегодня. Вот, кстати, как его начнешь, так и словом вы сами знаете все, да. Можно с утра нежиться, долго валяться в кровати, а можно провести утро бодро и живо. Ну, если говорить в контексте того, что как встретишь утро, так и проведешь, нежиться в кровати вариант очень неплохой, потому что тогда, вероятно, весь день пройдет нежно. Так, ну, можно, например, как я уже сказала, начать утро бодро с бассейна, но придерживаться каких-то определенных правил и правил безопасности, с которыми об этом расскажет наш доктор. Доброе утро! Чем не заразиться в бассейне и как это предупредить? Выровнять осанку, сбросить лишний вес, стать бодрее и энергичнее, улучшить настроение, приятных ожиданий от плавания в бассейне множество. В то же время многие желающие поплавать признаются, что боятся подхватить там какую-нибудь заразу. Несмотря на то, что плавание безопасно, риск заражения все-таки присутствует. При совместном использовании предметов личной гигиены, использование полотенца или мочалки больного, содержащих влажные выделения, может привести к заражению сифилисом, трихомониазом, гонореей, уреоплазмой, хламидиозом, герпесом половых органов. Можно подцепить и грибок стопы, если ходить по полу босиком. Для того, чтобы не подхватить инфекции, придерживайтесь следующих правил. Избегайте заглатывания воды. Соблюдайте положенную гигиену до и после купания. Не используйте чужие предметы гигиены и не предлагайте свои. Воздержитесь от занятий во время менструации или при легкой простуде. Выбирайте бассейны среди новых комплексов, использующих комбинированные методы дезинфекции. Не ходите без обуви. Шлепанцы должны быть сняты только перед купанием. Для посещения лучше выбирать дневное время, исключающее большое скопление людей. Плавание укрепляет здоровье. Будьте здоровы! Собственно, в эту неделю всю мы с вами говорим о финансовой грамотности. И вот, ну, наверное, логичная такая вещь, что финансовая грамотность в том числе зависит от того, какую профессию ты для себя выберешь. Да, вот, к примеру, школьники из алданского села Хатыстыр пока только думают, кем им стать в будущем. А учителя создают им все условия, чтобы школьники свои увлечения, как-то их увлечения помогли с выбором выбрать профессии. Да. Кеша и Стеша предпочитают проводить время на дереве. В клетку они залетают только для того, чтобы поесть. Волнистые попугайчики совсем ручные. Любимцы школьников стали первыми новоселами живого уголка. Кроме птиц, здесь обитают улитки-ахатины и красноухие черепашки. Идея этого нашего проекта разработана детьми, по желанию детей сделали. Питомцев нам предоставили классы. Ну, пока питомцев мало, надеемся на дальнейшее наше развитие. Живой уголок в школе номер 20 села Хатыстыр образовался в прошлом году. Этот проект разработали сами ученики. Педагоги пошли навстречу ребятам. Общение с живой природой благотворно сказывается на эмоциональном состоянии детей, а также воспитывает такие качества, как ответственность и забота. Они вот каждую перемену туда ходят,
ухаживать за питомцами, ну, за животными нашими. Они там могут во время перемены приходить, их мыть там, менять воду, кормить. И мне кажется, это для психологического состояния, даже для детей, это очень важно. И они очень любят. Любители братьев меньших не только взяли на себя обустройство живого уголка, но и заселили его обитателями. Ухаживая за животными, ребята познают окружающий мир. Летнее время занимаемся по экологическому направлению, экология родного края. Изучаем растения. Летом вот делали мед из одуванчиков с детьми. Живой уголок стал одним из последних проектов Хатыстырской школы, но отнюдь не единственным. Суперсовременную кухонную технику юные хозяюшки осваивают на уроках технологии. Педагоги вместе с ученицами разработали проект и представили его на конкурс. На полученные средства гранта была оборудована профессиональная кухня. В 2020-2021 году наша школа совместно с общественной организацией «Сигун» выиграла в гранте. И благодаря этому она выиграла 500 тысяч рублей. Благодаря новому оборудованию, новой мебели, да, уроки стали более интересными, более качественными, да. Термоупаковочный аппарат, закаточная машинка для консервирования, морозильные камеры – вещи, безусловно, полезные в хозяйстве. А самым ценным приобретением стала линия для варки джема. Вареньем хозяюшки теперь угощают всю школу. Наш предмет технологии еще более стал интереснее. И как бы цель еще нашего этого проекта была то, что сохранение традиций, сохранение вот именно этих полезных веществ наших продуктов. Проектная работа в школе села Хатыстыр ведется по разным направлениям. Являясь активной формой обучения, она позволяет, с одной стороны, осуществлять познавательную и творческую деятельность, с другой – воплощать в жизнь идеи и задумки. А последних и у ребят, и у педагогов множество. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Александр Лукин, село Хатыстыр, Алданский район. Ну а мы напоминаем, что сегодня последний день приема ваших фото и видеоработ к нашему новогоднему конкурсу. По украшению дворов частных домов, дворов многоквартирных домов и подъездов многоквартирных домов. Конкурс этот мы объявили 2 недели назад, или 3 уже, не помню, если честно. Тем не менее, сегодня последний день приема заявок, приема работ, то есть на почту утроякутии@mail.ru вы до конца сегодняшнего дня можете отправить свои фотографии, видеоролики. На экранах сейчас вы, кстати, видите новые работы, которые прислали участники конкурса из разных уголков республики. Оцениваем мы оригинальность идеи, художественную выразительность, использование технологий светового и иллюминационного оформления, наличие новогодней и рождественской атрибутики. Так что включайте свой креатив и отправляйте нам смело. Наша почта утроякутии@mail.ru. Обязательно укажите свое имя, фамилию и местоположение. Можете немного рассказать о себе. Вот. Ну а итоги конкурса мы объявим уже в эту пятницу, 24 декабря, в эфире нашей программы. Ну и победителей в 3 номинациях. Я напомню, что это украшение двора частного дома, лучшее украшение двора многоквартирного дома, лучшее украшение подъезда многоквартирного дома. И победители в каждой номинации получат ценные призы. Ну а Новый год — это, конечно, очень затратный праздник. Нужно и дом украсить, елку поставить, игрушки прикупить. В конце концов, продуктами закупиться к новогоднему столу, различными деликатесами. Хочется, чтобы все было красиво, дорого, согласись. Особенно подарки. Да, и детям. Себе хочу много. Как правильно распоряжаться денежными средствами, уметь экономить, но при этом, чтобы все выглядело достойно. Все эти вопросы, в том числе, есть понимание финансовой грамотности, о которой всю неделю мы 2 дня поговорили, сегодня 3-й, и еще потом 2 дня будем говорить, потому что тема действительно важна. И сегодня у нас в гостях руководитель онлайн-школы «Финансовая грамотность» Розалия Ксенофонтова. Доброе утро, Роза. Доброе ну и, конечно, поскольку сегодня, еще раз напоминаем, день обмена печеньками, Мы также тебя угощайся, пожалуйста. И просим прочитать Да, пожелания. ждем твое пожелание, бумажку.
предсказания. Давайте посмотрим, что мне попалось. Вселенная слышит и понимает тебя, не торопи события. Ну, видишь, как. Здорово, да. Ты прислушиваешься к подобного рода? Да, стараюсь прислушиваться, стараюсь, чтобы как-то все это... Роза, ну поговорим о проекте, да, на кого он рассчитан, легко ли, да, воспринимают Дети эту сложную тему, Дети, да? да. Мгм. Ну, вообще тема финансовой грамотности, она касается, несомненно, каждого из нас, да, начиная уже с того возраста, когда ребенок хочет что-то себе купить. И тут встает вопрос, с какого возраста начать вообще с ребенком говорить о теме финансов, о бюджете и так далее. И, как говорят наши специалисты, говорить об этом нужно, чем раньше, тем лучше. И начать стоит с того момента, когда вы, например, с малышом идете вместе по магазинам, в продуктовый, И к он примеру. такой, купи. Да, и он такой, купи чупа-чупс, хочу сок, хочу что-то. И вы можете ему там предложить взять 50 либо 100 рублей, дать ему купюру, сказать, на эти деньги ты можешь там выбрать что-то, там, либо шоколад, либо соки, дать ребенку таким образом выбор. И тогда он понимает, что есть некая бумажка, которую можно обменять на что-то вкусное, То да, есть уже либо полезное. закладывается, Да, да? закладывается уже какая-то связка. Либо, если это чуть-чуть уже старшего возраста ребенок, ну там, предположим, младшего школьного звена, его можно отправить в магазин, который находится там на первом этаже многоквартирного дома, да, тоже с определенным списком, может быть, продуктов, и чтобы он уже покупал, относился, умел получать сдачу определенную, там, считать, если у него уже есть уроки математики. То есть, говоря про вот ситуацию, когда идете в магазине, хочу чупа-чупс, вот тебе купюра определенного номинала, выбирай сам на нее, что возьмешь. Да. Наверное, все-таки, исходя из этого, лучше обучать финансовой грамотности тогда, когда ребенок уже, в принципе, цифрами манипулирует. Да. Потому что вот в 2 года, я думаю, трудная история будет. Ну, тут, получается, зависит все-таки от ребенка, и знаю родителей, которые даже 2-летним малышам вот дают действительно 50 рублей и говорят, вот, ты можешь что-то купить. Он такой маленький карапуз, важно ходит между рядами и выбирает там себе чупа-чупс, предположим. Роза, ну мы знаем, что библиотека Smart создает мультфильмы, да? Что это за мультфильмы, откуда вы берете идеи, чем вдохновляетесь? Ну, может быть, звучит очень странно, что библиотека издает мультфильмы, да, создает их, и на самом деле это очень правильный подход, потому что библиотека — это место знаний, и в зависимости от того, как потребляется информация нынешней аудитории, мы выбираем форматы работы с ними. А что делают дети? Сейчас много смотрят мультфильмы, сидят в YouTube, и таким образом мы понимаем, что тему финансовой грамотности выигрышнее всего будет подавать через мультфильмы в YouTube. И мы начали работать таким образом и издали мультфильм «Финансики». В главных ролях у нас бельчата, которые с каждой серии начинают изучать тему, что такое деньги, откуда появился рубль. Я хочу смартфон, что мне сделать, чтобы получить его. Возьми 50 рублей. Да. И тут как раз-таки родители предлагают ему накопить, помогают ему, и Проша у нас покупает свой первый смартфон сам, затем учит уже свою сестру было копить, да, и таким образом через каждую серию мы усложняем тему и затрагиваем уже вопрос, если вначале просто знакомим с деньгами, то в последующих сериях уже затрагиваем вопрос вообще семейного бюджета, расходов, планирования и так далее. Будет ли продолжение этого мультфильма? Да, у нас будет 10 всего серий, на данный момент уже готово 6, выпущено на нашем YouTube-канале Smart Библиотеки, плюс еще у нас выпускаются при поддержке нашего партнера регионального центра компетенции по финансовой грамотности на якутском и русском языках комиксы «Финансики» по мотивам нашего мультфильма, да, на якутском и русском языке. И вот, да, в печатном виде жители, там, школьники из разных районов, жители республики могут как раз-таки тоже непосредственно в печатной версии познакомиться с этой темой. Это журнал «Колокольчик». «Колокольчик» и «Чуранчик», да. Роза, ну, для более старшего поколения какие форматы более интересны? Ага, если мы говорим о школьниках более старшего возраста, да, среднее школьное звено, это подростки с 8 по 11, например, класс, им, конечно же, больше интересны разговоры с узкими специалистами, там это лекции, это курсы, и мы проводим как раз-таки онлайн и офлайн марафоны и курсы. Предположим, у нас вот самое последнее мероприятие, это были курсы для детей, которые интересуются темой бизнеса. Мы встречались со специалистами, с бизнесменами, предпринимателями, людьми, которые работают в банках,
списков для того, чтобы дети понимали, что требуется для того, чтобы начать свое дело, что такое начальный капитал, стоит ли брать кредиты, какие тут могут быть подводные камни. И во время марафона, это уже другое мероприятие, да, финансовой грамотности, дети проходили тестирование, это практические задания, с которыми может каждый человек сталкиваться. Писали сочинения на тему «Мой личный финансовый план», и они представляли себя уже будучи взрослым, какую-то специальность они имеют и планируют, какие у них могут быть ежедневные расходы, на что они копят, есть ли у них кредит, как они распределяют этот бюджет. Ну вот есть ли сейчас планы расширять этот проект, может быть, как-то выйти на другой уровень, может быть, уже как бы понятно, на какой уровень хочется выйти? Да, мы начинали просто как библиотечная, просто смарт-библиотеки проект, потом переросли в сетевой, то есть охватили 18 библиотек нашего города, и теперь этот проект выходит на республиканский уровень. Мы очень хотим, чтобы на эти мультики посмотрели школьники районов республики, да, может быть, детских садов, и хотим начать работать с образовательными учреждениями нашей республики. Ну и мы очень рады, что наши вот курсы для более старшего возраста детей привлекают внимание как раз-таки школьников из районов республики, они к нам активно записываются. Ну и мы хотим, получается, что распространить на республику этот проект и потом, может быть, и выйти на уровень Дальнего Востока. Слушай, Было замечательно. Планы грандиозные, Да. надеюсь, они исполнятся. Я думаю, все получится. Да, Спасибо. Розалия, спасибо большое, что в эту студию сегодня пришла, продолжила наш недельный марафон финансовой грамотности. Да, было очень интересно. Мы также продолжим говорить о финансах завтра. Роза, отличного дня, плодотворной Спасибо, работы. и С вам наступающим также. Новым годом! С наступающим. А мы сейчас на небольшую паузу уходим, вернемся скоро. Это утренний блок новостей на Якутии-24. С вами Влад Давыдов. Глава Минздрава России Михаил Мурашко утвердил национальный календарь профилактических прививок, в том числе календарь прививок против коронавируса. К приоритету первого уровня, то есть подлежащих обязательной вакцинации против ковида, отнесли граждан в возрасте 60 лет и старше, взрослых, работающих в медицинской и образовательной сферах, лиц, страдающих хроническими заболеваниями, а также жителей городов-миллионников. Более 40 новых теплых остановок введут в столице до конца года. На этой неделе откроется 7 остановок, на следующей неделе еще 7. До конца этого года откроются все теплые остановки и в январе будут работать. Мэр Евгений Григорьев об этом сообщил накануне. В течение 3 лет планируют довести их количество до 100. В Якутске зафиксировали самую низкую температуру за текущий сезон. По информации синоптиков, накануне температура воздуха в столице составляла минус 47, минус 49 градусов. В суровые морозы медики призывают население быть особо внимательными к своему здоровью. При низких температурах воздуха высока вероятность обморожения и переохлаждения всего организма. Медики просят население одеваться максимально теплее и беречь себя. Гиперемия. Конечность, ну, например, допустим, пальцы, они становятся холодные, у нас бледные, нарушается чувствительность. Ну и при всем при этом, когда пациент приходит в какое-то теплое помещение, происходят болезненные такие ощущения, как парестезия, как много-много иголочек проходят по вашему телу. Вот это при первой, второй степени. Но если вдруг произошло с вами, конечно, такая ситуация, что вы замерзли, ни в коем случае нельзя растирать конечность, ни нижние, ни верхние конечности. Нужно прийти в теплое помещение, накрыть их, может, там одеялом, ну, с какими-то подручными вещами и максимально их постепенно отогреть. Это первым делом. Ну, соответственно, после случившегося обратиться в ожоговое отделение, ожоговый центр уже города Якутска. Целевой фонд будущих поколений осенью этого года объявил конкурс среди одаренных детей, для которых максимальным достижением является чемпионство или призовое место на всероссийских соревнованиях. Так, обладателями гранта в этом году стали 14 детей, которые добились наивысшего результата по 12 видам спорта, в том числе по якутским прыжкам и масс-рестлингу. Общая сумма гранта составила 400 тысяч рублей, ее разделили между всеми победителями. По данному проекту для нашего вида спорта были приобретены 200 досок, 30 столов и 80 электронных часов. И теперь вот мы можем проводить вот
как видите, занятия и так далее. И даже мы можем провести большие республиканские соревнования. У нас как раз именно были проблемы с нехваткой досок и электронных часов. Пока все новости к этому часу. Далее слово коллегам. Что ж, приближается праздник, он все ближе и ближе, уже 9 дней 9 дней остается. остается до Нового года, 22 декабря на календаре. Прочувствовать атмосферу наступающего праздника и посмотреть тематические фильмы жители и гости Владикавказа теперь могут в новогоднем ретро-трамвае. Необычный транспорт власти города запустили в середине месяца. Жители и гости города смогли бесплатно прокатиться в ретро-вагоне по Малому городскому кольцу. Маршрут ретро-трамвая, украшенного гирляндами, пролегает по Малому городскому кольцу. Общая же продолжительность путешествия составляет около 75 минут. Сейчас во Владикавказе курсируют 2 новогодних трамвая с разницей в полчаса. Прокатиться на них жители и гости города могут совершенно бесплатно. Однако в связи с эпидемиологической обстановкой количество мест ограничено. Новогодний общественный транспорт будет курсировать ежедневно вплоть до 9 января. Исключение составят 31 декабря и 1 января. Очень здорово. Это такой Владикавказский Хогвартс-экспресс. Мне кажется, для детей, дети в принципе очень любят трамваи, рады, что они вернулись на Новый год. Совершенно чудесная идея. Весело, праздничное настроение создает. Абсолютно все. Вы представляете, что много детей. Весело. И мелочь, но все равно подарки для детей. Спасибо большое вам. Кстати, о подарках. У нас в Якутии все-таки как-то так принято женщинам, девушкам дарить какие-то украшения. В первую очередь это бывают, конечно, ювелирные украшения. изделия. Да. И не только девушкам, я думаю, тебе также будет приятно получить в подарок что-то драгоценное. Да, благо выбор сейчас огромный, огромное количество ювелирных компаний, которые могут представить свои работы, которые можно приобрести. Было бы желание, средства. Главное успеть все до самого праздника. В связи с распространением коронавирусной инфекции власти республики приняли ряд ограничительных мер. Например, вход в торговый центр осуществляется только по предъявлению QR-кода. Но магазин драгоценностей Якутии, расположенный по адресу проспект Ленина, 9, это отдельно стоящее здание со своим отдельным входом. Поэтому салон может принять всех желающих и даже невакцинированную часть, но, естественно, с соблюдением всех эпидемиологических требований. Ювелирный салон драгоценностей Якутии на проспекте Ленина, 9 открылся в 2001 году. Это самый первый салон драгоценностей Якутии в столице нашей республики, городе Якутске. Широкий ассортимент ювелирных изделий собственного производства из золота с бриллиантами, драгоценными и полудрагоценными камнями, национальных украшений из серебра, сувенирных изделий и ножей. Также в магазине недавно было поступление символа 2022 года – тигра. Это фигурки и сувенирные монеты, которые станут необычным подарком для самого дорогого вам человека и не только. В салоне действует гибкая система скидок, и прямо сейчас действуют новогодние скидки до 70%. Дорогие жители и гости города Якутска, поздравляем вас с наступающим Новым годом и приглашаем вас в наш филиал по адресу проспект Ленина, 9, куда вы можете пройти без предъявления QR-кода. Мы соблюдаем все рекомендации по предотвращению распространения коронавирусной инфекции. Рады сообщить, что с 10 декабря в сети ювелирных салонов драгоценностей Якутии началась ежегодная новогодняя акция «Зимняя сказка» с ценными призами. Покупателю, совершившему покупку ювелирных и сувенирных изделий на сумму от 5000 рублей, выдается купон. Розыгрыш главных призов состоится 31 января 2022 года. Главный приз – эксклюзивное золотое кольцо с бриллиантами. Второй приз – это серебряные нагрудные украшения и бастынга. Третий приз – это золотые серьги. Профессиональные и дружелюбные консультанты всегда помогут вам с выбором. Вы можете посетить магазин лично и окунуться в атмосферу изысканных ювелирных украшений или воспользоваться другим вариантом. Это перейти на официальную страницу салона в Instagram. Для этого вам нужно прямо сейчас навести
навести камеру вашего мобильного телефона на QR-код, который вы видите на экране вашего телевизора. Валерия Наумова, Григорий Охлопков, Якутск. Да, дарите достойные подарки, которые будут радовать ваших близких, и которые всегда будут с ними. Ну а сегодня хотим напомнить, 22 декабря День энергетика отмечается, и к нам поступает очень много сообщений, поздравлений с профессиональным которые праздником. мы с радостью спешим зачитать. Итак, поехали. Доброе утро. Поздравляю ветерана энергетика Лидию Николаевну Кондакову и коллектив Среднеколымской РЭС с Днем энергетика. Доброе утро. Хочу пожелать мужу удачного рабочего дня и хорошего настроения. Люблю сильно. Светлана Попова из Мирного. Вот даже вот такие приятные сообщения поступают и доходят, я так понимаю, до адресатов, я надеюсь. Доброе утро. С наступающим вас. Хочу поздравить дорогого зятя Макарова Алексея с днем рождения. Желаю здоровья, счастья. Пусть все желания всегда сбываются, как по мановению волшебной палочки. Доброе утро, поздравляю всех энергетиков с профессиональным праздником. Спешу поздравить любимого мужа, электромонтера ВЛ Барагонского РЭС Николая Семеновича Захарова. Желаю безаварийной работы и пусть всегда будет свет и тепло в наших домах. Люблю и ценю. И поздравляем любимого племянника Климентова Юрия Владимировича с Днем энергетиков. Желаем крепкого здоровья, любви, счастья, успехов в работе. Мы ко всем этим поздравлениям, конечно же, присоединяемся, желаем только самого лучшего. И, конечно же, энергетикам сегодня желаем профессионального дальнейшего роста и действительно безаварийной работы. Именинников поздравляем, желаем счастья, здоровья и, как говорил Винни-Пух, желаю счастья в личной жизни. Пух. Да, но также хотим напомнить, что мы работаем в прямом эфире с 7 до 8. С 8 утра вы смотрите наши повторы. Ну, а также все выпуски наших эфиров вы можете посмотреть на Ютубе. Достаточно набрать в строке поиска «Утро Якутии». Также не забывайте про приложение НВК Саха, которое можете скачать в Play Market либо на App Store, и всегда быть с нашими телеканалами. Да, ну и опять же напомню, что мы проводим конкурс на украшение дворов многоквартирных домов, подъездов и так далее. Сегодня последний день, и говоря о ценных призах, вот они. Опять же, украшать дом нужно, двор украшать нужно, а тут приятное с полезным. Можно украсить, еще и приз за это получить. Сегодня, напомню, последний день приема заявок. Их отправляем на утроякутия@mail.ru. Наша программа подходит к концу. Пусть все получается у вас сегодня. До завтра.